Всем добрый день! Сегодня 15 апреля. Вчера проходил фронт, ветрища дул, тучи были. Ну вот я покажу. Земля сухая. Вот. А подошел я к Алыче. Вот. Да вот, видно. Поначалу вроде завязались ягодки, потом шваркнул мороз. И вот что из этого вышло. Вот. Черная зависть. Практически ничего не завязалось. Вот. Все цветы, все ягоды, вот видите, почернели. Вот. Поначалу вроде что-то завязалось, а потом вот видите, чернить стало. Сохнуть. Вот. Так что... А вообще алыча, она самая такая дубовая, она переносит практически хорошо морозы. Ну а про черешню так я вообще молчу. Вот я подойду к черешне. Вот она. Цветки все пустые. Вот они. Сохнут. Вот такие вот дела. Так что фруктов, как я уже говорил, тем более косточковых, не будет. Вот. Всем удачи, до новых встреч!